И детям теперь будет где прятаться, в прятки играть. Заливка бетона подходит к своему завершению. Здравствуйте, друзья! Вас приветствует Алексей Кузнец из Псковской области. Сегодня погода совсем не весенняя. Как видите, я даже одел шапку на голову. Такой легенький дубачок. Хотя везде зелено, все цветет и пахнет, и птицы поют. Сегодня буду заниматься заливкой бетона, но прежде чем заливать бетон, у меня есть одна неотложная вещь, которую я все пытаюсь воплотить в жизнь уже давно. Вы сейчас увидите через пару секунд. Есть душ, душевая кабинка, а нет шторы. И как ее закрепить? И на что? Я долго думал, на что закрепить. Сначала думал натянуть стальной трос в оболочке. Потом думаю, надо трубу никелированную. Поехал в магазин, в ближайший город. Зашел в Метизы, саморезы есть, все есть. Трубы нету. Есть меньше диаметром. Заехал еще раз. Тоже нет. Говорю, у вас они вообще бывают? Да, вот смотрите, одна единственная лежит. Так что сейчас будем с вами вешать шторку в душе. А затем пойду заливать оставшийся бетон, который так тяжело заливается на стяжку под сараем. Вот та самая никелированная труба, которая еле-еле влезла в мою машину. Хотя машина у меня довольно-таки вместительная и длинная. Получилось от задней двери до торпеда, с трудом она поместилась. Так она 3 метра. Отпилил наконец-то трубу. Я разучился, честно говоря, работать ножовкой по металлу. Все детство я этим и занимался. У нас тогда не было никаких электрических инструментов, кроме коловорота, если кто помнит, что это такое, и ручной ножовки. Это сейчас есть болгарки, шуруповерты, все что хочешь. Тогда в советское время это ничего не было. И сейчас смонтирую эту трубу. Вот такой диаметр, запакована 25-ка, которую я искал фактически год. А с Питера везти ее, когда машина забита стройматериалами, и каждый сантиметр очень важен. Особенно 3-метровая, куда ее запихать. Примеряем четко. Такие крепления купил. Вот эти крепления есть. Я спрашиваю, а заглушки вот на эту трубу есть? Нет у нас заглушек. Может, в сантехнике что-нибудь подойдет? Я говорю, нет, в сантехнике точно такого ничего нет. Вот так и живем. Большинство материала надо везти из Питера. Вот, как видите, ржавчина. А была такая же блестящая, красивая. Вот как эта труба. И детям теперь будет где прятаться, в прятки играть. Они любят в прятки играть. Папа где-нибудь работает, смотрю, ребенок играет в прятки, ныкается. Папа, спрячь меня. И вот иногда играем вместе. Я спрячу ребенка, а потом все бегают, кричат: не найти. Хорошо, папа спрятал ребенка от остальных детей. У меня их 2, но здесь собирается столько детей.
Где-то человек под 10. Представляете, такой детский сад здесь бегает вокруг. Я только все переживаю. Когда я собирал веранду, кровлю, я все боялся, чтобы они близко не подходили, потому что у меня 2 раза из рук шуруповерт вылетал. Ну, иногда что-нибудь тоже падало с крыши, тот же молоток. Поэтому я сразу говорил, близко ко мне не подходите, на расстоянии 20 метров, не ближе. А всем же интересно, что там дядя делает на крыше. Дети же все-таки. Так вот, сейчас я себя морально готовлю к битве титанов. Осталось залить стяжку 6 на 3 толщиной 5 сантиметров. Будет бой нелегкий. Потому что в прошлый раз я занимался заливкой. Я так себя ухайдокал, что спина ныла несколько дней. Ой, ё-моё. Опять на карачках. Увлажним бетон до примыкания. Так. О. Строю, и все разваливается. Однако. Да, конечно, телега по 100 килограмм проедет, тут все отваливается. Все, что, как говорится, не приколочено. Я пару раз зацеплялся за сетку, чуть не убрался вместе с телегой. Было такое. За кадром. Как всегда, хорошие кадры за кадром. Заливка бетона подходит к своему завершению. Я этому рад. Сейчас надо обслужить бетономешалку. Видите, подтверждает за мной. Намоталась. Это корни травы. Сейчас я это все дело размотаю. Вот это намотало. И смажу солидолом червячную передачу. Ее так называют. Видите, зуб уже блестит. Это не есть хорошо. Масло деревенское, мягкое. Помните, такое было? Баночка из 90-х годов. А в этой баночке вот такой солидол. Это не литол, а солидол. Еще советских времен. По наследству перешло.
все сухое. А надо, чтобы было в меру намазано. И бам! Нормально. Так, венец что ли болтается? А как я его подтяну, если у меня все гайки в бетоне? Ладно, домешу еще замесов 6, наверное, или 7 вот таких тележек. И я этим делом вплотную займусь. Если что, погрею газовой горелкой, которую возьму от соседа. У него есть такая. У меня в деревне двоюродная тетя, а в деревне Самойлова в свое время держала овец, штук, наверное, 15. Я с малых лет там летние каникулы проводил, и вот вспомнил о чем. Татьяна Вересова, ее так звали, она ходила напротив дома, был, как сказать, тракторно-механизированный комплекс. Там была кузница, слесарка и все прочее. И брала килограмм, там сколько дадут, вот этого солидола. Для чего? У овец трескались копыта, и им было больно. И вот вечером, когда я пригонял подчас овец, она в стойле намазала копыта овцам именно вот этим солидолом. И все проходило. Вот такое народное средство было в то время. Вот такую музыку целый день, представляете, слушать. Хотя у меня поют соловьи. Опа! Завалила меня телега. Совсем. Иногда приходится, как спринтеру, срываться с места и бежать на 100 метров. Слышу по звуку, бетономешалка начинает останавливаться. Перегрузил, как обычно. Больше, чем положено. И вот запыхался. Вот так вот играем в песочницу.
Уже третий день. Где моя большая лопата? Вибрация. Vibration. Ура! Последний замес! Ё-моё! Зараза, 100 килограмм, наверное. Березовый сок с муравьями. Пытается уже забродить. Видите, цвет уже мутноватый. Но не кислый еще. Ну вот, свершилось чудо за 4 дня. Или за 3. Я уже сбился со счету. Но очень долго. Остался раствор. Сейчас буду заделать крышку люка. Вот и все. Как вам мой многолетний опыт установки колодезных колец, канализационных и септиков? 2 минуты, все готово.
А я еще здесь. Комплект пластмассовый, антивандальный. Я скажу, что вам легкий. Чугунный я бы так не волохал. А когда-то заливали километрами бетон. Миксер за миксером. Большие виброрейки на 380. Да, как вспомнишь, мурашки. Бригада 8 человек по трамвайные пути. Было весело. Был график. Друг друга сменяли. Одни отработали 12 часов, другие сменяют тоже на 12 часов. Непрерывно миксеры шли. Подведем итоги. Израсходовал 14 мешков 500 цемента, куба 1,5 песка, это примерно 1200 литров воды колодезной, привозной. Вот эти вот руки, вот эта вот телега и эта лопата, и плюс бетономешалка, бедолага. Пообедал 10 минут, покушал своего вкусного борща, который не скончается. Сварил 3-литровую кастрюлю, а едок-то я один только. Угощал пару раз соседа, которому за водой езжу. И все, больше едоков нет. Отдохнул еще минут 20. У меня серьезная болезнь, это трудоголизм. Ее сложно вылечить. С малых лет ко мне привили мои родные, бабушка, дедушка и даже родной дядя. Вот это качество, которое называется трудолюбие. Это качество перерастает со временем, с годами в трудоголизм. Это серьезное заболевание, от которого, не знаю, избавиться, наверное, невозможно. Но есть положительные плюсы. Есть колоссальные сдвиги на моем участке за последние 7 лет. И это вы видите в моих роликах. И все это построено моими руками. Никаких там ни узбеков, ни таджиков, ни молдаван. А перед вами это детская площадка. Как видите, она пустая. Песок я отсюда стырил на строительство. Она была вот так полностью засыпана песком. Дети-то у меня сейчас в Питере. Поэтому детям песок не нужен. И я, конечно, воспользовался. Когда надо будет, я закажу машину песка и сюда бабахну куба 4. Малиновый закат. Из искры возгорится пламя с одной спички. Вот так отдыхаю у костра после бурного трудового дня. У меня сейчас включен прожектор, поэтому меня сейчас хорошо видно. Сижу у костра, любуюсь на луну. Уже второй раз вижу луну так ярко. Видны кратеры. Светящиеся пятна какие-то видно. Это так идут облака, такие тени на луне. До этого все было затянуто
тучами. Шестьсоткратное увеличение. Ближе не получается.